Вытяжной вентилятор Aura 5C. У данной модели корпус выполнен из высококачественного АБС-пластика, внутри двигатель на шариковых подшипниках с ресурсом работы до 40 тысяч часов. В данной модели установлен обратный клапан. В случае, если он вам не понадобится, его можно просто снять. Данный вентилятор отлично подходит для помещений до 10 квадратных метров, имеет мощность 10 Вт, производительность 180 км в час и уровень шума всего 30 дБ. На данный вентилятор действует гарантия 5 лет. Внизу под роликом есть ссылки для связи с нами. Для того, чтобы подключить питание к данному вентилятору, нам нужно выкрутить вот этот винт. После того, как мы открутили данный винт, нам всего лишь остается отстегнуть лицевую панель от вентилятора. Внутри расположены клеммы для подключения проводов.